Всем большой привет! Сегодня мы с дочкой решили испечь наш любимый шоколадный торт и хотим поделиться этим рецептом с вами. Он всегда получается очень вкусный и не занимает много времени, чтобы его испечь. Итак, вот мы уже подготовили ингредиенты, чтобы вам показать, что нам для этого нужно. Нам понадобится 4 яйца, 200 грамм маргарина. 250 грамм э, сахара. Вот у меня есть такие мерные стаканчик, которым я измеряю все, что мне нужно. Потом э, где-то 300 грамм плюс-минус муки нам понадобится. Но ну, это я уже вам покажу в процессе, потому что э, тесто не должно быть забитое, э, должно быть такое более жидкое. Э, тогда оно получается воздушным и э, вкуснее. Вот какао нам нужно, разрыхлитель. И вот у меня вот такая сметанка, потому что по рецепту написано, что нужно пол стакана кефира. Но так как у нас здесь с кефиром трудно. Вот, не во всех магазинах он есть, то я уже немножко модифицировала свой рецепт и даю вот такую э, упаковочку сметанки итальянской. Вот, это все ингредиенты, что нам нужны. Э -э, кстати, маргарин мы должны э -э расплавить, как это правильно сказать. Сказать, расплавить этот маргарин он не должен быть в твердом состоянии а в жидком ну сейчас мы будем начинать все вот делать и будем показывать вам весь процесс так что всем приятного просмотра так, вот мы уже разбили яйца, целиком не отделяя белки от желтков. И сейчас будем их сбивать хорошенечко, где-то в течение нескольких минут, чтобы они были более воздушными и более легкими. Также я поставила плавиться вот маргарин до жидкого состояния. Ой, слишком близко к камеру я засунула, она запотела в секунду. Вот сейчас он расплавится и э, покажем вам дальше. Вот мы уже э, взбили яйца, вот до такого вот состояния. И сейчас вот я набрала уже сахар и сейчас мы э, по чуть-чуть будем добавлять сахара и взбивать. Кстати, маргарин уже вот расплавился и мы э, должны он должен немножко остыть, потому что, чтобы яйца не свернулись, чтобы белки не свернулись, вот не сразу его заливать, а дать ему минутку-две минутки остыть. Вот у нас вот получилась такая консистенция яйца с сахаром. Вот и сейчас я начинаю, я добавляю разрыхлитель. Вон, у меня вот в таких пакетиках я добавляю вот полный пакет. Я не знаю, сколько там грамм, надо посмотреть. Сейчас не я не посмотрю. А, 16 грамм. Вот коробочка, там, там есть 5, 5 вот таких мешочков. И 6, по 16 грамм каждый. Вот я добавляю. И тоже сейчас его быстренько вот так вот собью. меня слышно да просто хочется показать хорошо процесс так теперь я добавляю вот жидкий маргарин он уже у меня остыл не сворачивает мне яйцо. Вот. я его спокойненько могу добавить тоже хорошо мы должны перемешать немножко приболела и такой голос у меня совсем не тот. Так что, извините, но тортика нам захотелось, поэтому снимаем сейчас. Вот посмотрите на тесто, как оно увеличилось в размерах. Вот. Потом, вот оно все еще жидкое. Потом мы додаем, кстати, Валерия снимает, вот, это не я снимаю, снимает Валерия. Я надеюсь, что у, не, у нее получится лучше, потому что дети сейчас очень продвинутые. Они, у них планшеты, у них телефоны. Они постоянно себя снимают и фотографируют, тоже смотрят влоги. Вот, не, я выброшу. Тоже смотрят влоги, и, и они вот более такие продвинутые. Так что снимает Валерия, и мы потом посмотрим на результат ее съемок. Я ничего не буду от себя добавлять, пускай это будет ее видео. Вот. Вот мы хорошенько сбились со сметанкой. И сейчас будем добавлять какао. Какао я тоже люблю дать побольше там написано э, две ложки ну, я... две ложечки написано какао ты что забыла а -а -а. вот у меня вот кака... вот такое э, какао вот а -а -а. в таких пакетиках да кстати э, какао у меня без сахара вот поэтому сахара я даю 250 грамм. И я высыпаю вот это какао где-то пол пакетика у меня уходит, потому что мне нравится такой не мне, потому что Чёрный. мне тоже. Вот Валерия э, любит вот такой сильно шоколадный. Она э, когда-то любила еще с нутеллой и внутри, но мы теперь нутеллу не, до, не добавляем, э, потому что чтобы не поправиться лишний раз. Вот. Валерка растет, а я после диеты, так что мы, конечно, тортики едим иногда, но стараемся вот так вот какао добавили конечно там много жира я здесь рассказываю о диетах это все такое ерунда но едим мы его без нутеллы теперь вот к чему я вела Без ничем, ничем его не смазываем так просто к чаю вот мы уже эм, сбили из какао вот и сейчас начинаем добавлять муку вот я уже набрала, конечно, больше, ну, такой большой стакан, так что я думаю, что мне его хватит, если только еще чуть-чуть, грамм 100. Потом, э, здесь, кстати, на муку 175, э, 175 грамм этот стаканчик. Так что, а на торт нам понадобится, ну, где-то 300 грамм, вот так, 300 грамм муки. Так что... Добавляем муку по чуть-чуть, чтобы и смотрим до нужной консистенции. Получилась вот, вот такая вот консистенция. Вот форму мы уже приготовили, взяли ее такую вот в виде кекса, потому что очень удобно нарезать. Мне лично по-всякому по удобно нарезать, но Лерочка вот захотела такую форму, она ей больше нравится. Вот и мы в этот раз делаем такой формы. Вот, я все, конечно, э, может, какие-то домохозяйки все там ложечками. Вот так аккуратно, лопаточками. Я все рукой выгребаю. Мне так больше нравится. Я по старинному рецепту выгребла рукой, все хорошо, пошла руку помыла и до свидания. Вот что. Потом еще вот так надо потрясти, чтобы он разошелся. Вот покажи, Валер, в серединке, чтобы он вот хорошо разошелся. Не видно ничего. Mm -hmm. Ты снимай. Нет, чуть-чуть дальше, потому что ничего не видно. Вот. Разровняли его, он разошелся, дали ему 2 минуты постояться, чтобы он стал более ровным, и тогда э, можно ставить в духовку. В духовку я ставлю на 180 градусов, а потом уже смотрю. Э, вот, потом понижаю ее до 160, но уже, почти, уже когда он почти готов, я понижаю температуру, чтобы он как бы так дошел. Вот. И пробую все зубочисткой. Да, вы знаете, как проверять готовность. Так что сейчас я его запхаю в духовку, а там покажу вам уже, что с этого получилось. Ну вот и испекли мы наш шоколадный тортик. Вот что у нас получилось, какой он красивый. Мы сверху ничем не посыпаем. Его, конечно, можно, можно обмазать чем-то или шоколадом, или просто притрусить сахарной пудрой. Но мы, так как мы сделали для себя, мы сейчас вот его разрежем и будем пить его с чаем. Вот я сейчас вам хочу показать, какой он у нас внутри. Вот он очень мягкий. Полчаса надо было для того, чтобы его испечь. Вот, посмотрите, какой он у нас вышел. Мягенький, красивый, не забитый, он еще теплый. Вот такой. Тортик. Валерочка уже хочет попробовать. Вот я сейчас нарежу, чтобы он еще остыл. Чуть-чуть. Вот такой у нас получился наш шоколадный тортик. Если кому-то понравился э, рецепт, нам будет очень приятно. Обязательно попробуйте. Э, он очень-очень вкусный. Всем приятного аппетита и до новых встреч. Пока-пока.